Вітаю вас, шановні телеглядачі. В сьогоднішній програмі я хотіла б поговорити про те, як стати праведною людиною, як змінити себе чи обставини навколишнього світу, а можливо і не потрібно нічого міняти. Хоча з власного життя, скажу так, прийде час, і ви не схочете, не зможете бути таким, як раніше. Це може з'явитись враз, і не слід цього боятись. Все змінюється у цьому світі, і людина також. Змінюйтесь. Одягайте нову сорочку на тіло, одягайте душу в нове вбрання. І не чекайте для цього нового ранку чи понеділка. Ставайте новою людиною вже. Якщо мало працювали, працюйте більше, якщо забагато, працюйте менше. І так в усьому: вирівнюйте себе з природою, позбувайтесь недобрих звичок, стереотипів. І полегшено крокуйте вперед. Людина, яка впевнено йде вперед, долає життєві перешкоди і створила сама себе. І є моєю сьогоднішньою співрозводницею. Представляю, вітаю в нашій студії Олена Гребенюк, оперна співачка, лаератка міжнародних конкурсів. Пані Олено, вітаю вас! Здравствуйте! На жаль, просто опера, ще раз повторюсь, але на жаль, в сьогоденні це не цікаво. Люди, окрім голосу і школи, вони бажають бачити видовище. Як ви поєднуєте все це разом? Ну, ради этого я оставила, можно сказать, перестала работать в национальной опере, в нашей украинской национальной опере, киевской, и сделала свое шоу, которое называлось «Сила судьбы». это шоу шло в театре, в котором я служу. Это муниципальная опера, Киевский академический театр оперы и балета для детей и юношества. Я в нем служу и продолжаю служить. И надеюсь, это будет, поскольку это единственный театр на Украине, который несет, знаете, с детства детям оперу, радость, счастье, балет классический, все в классическом искусстве потому что деткам это очень нужно развивать. И после того, как я понимала, что детям не хватает этого, и людям не хватает этого, люди перестали ходить в оперу, потому что, живя в Киеве, я имею возможность, имела возможность работать и в национальной опере, и в опере для детей и юношества. И когда мне предложили сделать проект Силы судьбы, в котором будет оставаться классический вокал, а гармоническая подложка, она изменится и будет более популярной. Я с радостью согласилась и поняла, что это то, что нужно людям, потому что появилась в тот момент и Эмма Шаплин, и Сара Брайтман и уже стал набирать обороты Бачели, как классический певец, но мы его сейчас знаем как певца и итальянских и английских и различных и французских песен и хорошего такого итальянской манеры подачи, но он начинал как оперный певец. Сейчас об этом, наверное, уже мало кто помнит из наших соотечественников и стала продвигаться в этом направлении. Поняла, что это людям интересно, и потом появились приглашения и на корпоративы, и на большие мероприятия, конечно же, потому что а, певица, которая поет оперные арии, обработанные в популярной манере, это людям ближе, чем просто опера. Кожан має свої секрети успіху, а у вашому розумінні, що таке успіх, і чи потрібен він для утвердження особистості, чи достатньо віри в себе і Бога? Yeah. Вера ⁇ это самое главное. Потому что не обязательно ходить в храм для того, чтобы верить в Бога. Потому что душа это то, что объединяет мы, это всегда частичка Бога. То, что соединяет нас с Господом, это живет в нас. И совершенно не нужно да, куда-либо ходить. Душа раскрывается, когда ты делаешь что-то благое для себя. Вы говорили в начале передачи: мне очень понравилась эта фраза: нужно работать больше, работай больше. Нужно работать. Ты переработался, нужно работать меньше это правильно только душа только твое внутреннее сознание только твое внутреннее понимание тебя внутри твое собственное я знает сколько нужно тебе и чего нужно для того чтобы ты был успешным популярным и известным для того чтобы ты шел вперед но в первую очередь нужно конечно любовь к людям нужна вера и нужно терпение и Прийняття того, що відбувається вокруг. Це дуже правильно, мені кажеться. Ось ця любов до людей, так, віра. Щоб достукатись до серця слухача, свого слухача, так, потрібно через своє серце пропустити не одну ноту, адже виспівачка. Як вдається вам це зробити? Ви знаєте, я просто. Когда Шо я вешаю, да, это душа. Это то, что я хочу донести до слушателя. То, что мне бы хотелось, чтобы они увидели, услышали, чтобы они понимали, что то, что я, любое произведение, которое я исполняю, это для них. Я пою это не для себя. Я как передатчик, который идет от музыка, я передатчик, который несет музыку авторскую для слушателей. Если хотя бы несколько человек в зале поймут или подумают о том, что я это пою для них, они осознают это, у них включатся некоторые, знаете, на концертах плачут люди, говорят, вот мы слушаем вас, мы плачем. Я говорю, вы знаете, это мой педагог говорит, эта душа раскрывается. Это очень приятно. Значит, люди приняли, значит, люди осознали, значит, им это пришло, и они стали, ну, немножко теплее, немножко радостнее. У них забыли про какие-то свои проблемы, про какие-то свои невзгоды. Это же так приятно. Ви багато займаєтесь благодійністю. Сьогодні в Житомирі ви також з благодійницькою місією. Що для вас благодійність? Ви знаєте, я не так давно стала займатися благотворительністю, але в наше складне время, малодуховне, можна сказати, время, це для мене, як для певиці, це як, знаєте, я... Це сейчас... щабель росту, розкриття себе, своєї душі? Ні, це визов, вызов тому бездухов, той бездуховности, которая существует в нашей жизни. Это мой вызов социальный, это мое желание показать, что у всех есть душа, все могут чувствовать. Нет людей, которые не умеют чувствовать. Есть люди, которые отмахиваются от этого и не желают этого в себе видеть и воспринимать. Потому что все-таки сейчас, слава Богу, в нашей жизни больше светлых людей, больше духовных людей, людей, которые улыбаются друг другу, которые желают друг другу радости, добра. Отсюда берется и благотворительность. Да, если это все-таки очень благое дело, благотворительность, когда ты даже частичку не обязательно, чтобы это были деньги. Это совсем, совсем, другое. Главное желание что-либо сделать для человека, которому ты хочешь помочь. Благотворительность – это не просто делать большие акции, собирать на больных детей, на инвалидов, на оказывать какую-то помощь. Это просто желание помочь в данный момент данному человеку. Как вы находите вы героев с вашей допомоги? Вы знаете, наш фонд «Шлях до майбутнього», он недавно совсем начал свой, свой путь, и руководители фонда, я являюсь куратором, попечителем фонда, руководители фонда завалены, буквально завалены письмами с просьбами помочь. Мы занимаемся онкологией крови для деток, для ю юношей, по-моему, даже уже для взрослых людей тоже. Мы, наш фонд занимается также и э бесплатной раздачей гликометров в разных э областях Украины. Мы сейчас делаем громадную акцию в Хмельницком. Это благотворительный концерт большой, на котором я буду петь с моим коллегой Анатолием Юрченко, баритоном. Мы делаем акцию абсолютно бесплатно. То есть все билеты, которые будут проданы с этого мероприятия, пойдут на фонд для детей Хмельницка. И такую акцию мы хотим провести во многих городах. Весной думается, что будет тур это очень ну, правильная акция для нас для популяризации благотворительности вообще к вам я приехала потому что совсем недавно это было летом я познакомилась с совершенно потрясающим молодым человеком который зовут Богдан он занимается благотворительностью вот не могу говорить без Спасибо. без чувства да без чувства он занимается благотворительностью, и мы с ним вместе снимались на передаче «Говорить Украина». И он был одним из людей, которые приехали на эту передачу, героем этой передачи. И, как оказалось, он очень сильно болен, несмотря на то, что является руководителем, я так понимаю, что это крупный благотворительный фонд в Житомире. И я говорила в тот момент еще, что... Я бы с удовольствием помогла, чем Могу. И он собирался делать большую, вернее, благотворительный фонд под его началом, собирался делать большую акцию благотворительную во Дворце спорта в Киеве. Но, к сожалению, в свете того, что стало, видимо, хуже Богдану, эта акция не состоялась, и я там тоже должна была петь. Но вот сегодня я приехала для того, чтобы в поддержку его выздоровления, не болезни, а именно выздоровление, поддержку его моральных сил, чтобы люди, знаете, когда уходит лидер, люди иногда перестают светоч, знаете, как свечечка, люди перестают э, верить. Его выздоровление, он нужен для того, чтобы люди, которые в него верили, которым э, он помогал, которым он дает радость в жизни, которые знают, что существует Богдан, к которому можно прийти и который тебя выслушает, который тебе обязательно поможет. Он является светлым пятнышком для очень большого количества людей. И если это пятнышко угаснет, вы представляете, какое количество людей останется без надежды, без веры опять же. И нужно, обязательно нужно, я ему об этом говорила еще в Киеве, как говорю, вы должны заботиться о своем здоровье, вы просто необходимо это сделать для того, чтобы еще большее количество людей знали и верили в свои собственные силы, знали, что они тоже могут победить болезнь, что они могут выздороветь, что их сила духа сильнее любой болезни. В основной книге «Життя» и в многих философских трактатах пишется, что моральному прогрессу сприяли принципы рівності перед Богом. Вот насколько наше общество сегодня потребует этой рівності, палания яскравої свечки, проводу, Светлости, светлых думок и добрых справ. Вы знаете, светлые мысли это основа жизни. Когда ты утром просыпаешься, это на личном моем примере могу сказать. Когда ты утром просыпаешься, и весь твой день основан на радости, любви, на светлых мыслях, потому что ты просыпаешься, и ты еще не в состоянии говорить, ты только в состоянии мыслить. Включается сознание, и ты начинаешь мыслить. Выключается подсознание, включается сознание, скажем так. И когда ты начинаешь думать о том, что, боже, какой хороший день, как радостно, как замечательно, как светло, у меня сегодня будет замечательный день, у меня есть вот это, вот это, вот это, вот это, много встреч, много интересного, много интересных людей, с которыми мне надо День складывается потрясающе хорошо. Он весь удачный, он день летит, нигде не опаздываешь, несмотря на эти проклятые киевские пробки. Создается ощущение, знаете, жизни, благости, счастья, радости. И весь день проходит в таком приятном Темпо ритме. Когда ты утром просыпаешься, иногда такое тоже бывает. Даже со мной могу сказать. Просыпаешься, думаешь, Боже, как же я устала, как же все нехорошо. Вот, вот сейчас бы полежать отдохнуть, но а нужно ехать, нужно куда-то торопиться. День как будто обрубили. Его не существует. Существует только, знаете, какая-то мешанина жизненная. Поэтому, конечно, недаром же говорят, что когда-то Ти хочеш прочесть молитву, нужно прочитати її на свічу. Тому що свіча своїм, о, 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 своїм духом, яке відноситься, вона не все слова слава Богу. Не заради суєти, а заради благості, заради здоров'я, заради нашого щасливого життя слухаємо Олену Гребнюк. А це міську нас слезами неземного счастья ласкала ночью утром жгла по рекам слезы ожиданий судьба разлучница плыла над ними и мосты свиданий сводила ночью утром жгла Такі тонкі ноти, така прекрасна музика, і таке тонке відчуття дійсності. Як це все здається, пані Олені? Що то видимо, привело мене, вот внутрішнє какое то чувство. Это настолько спокойная музыка, спокойная одухотворенность появляется, когда ты поешь это. И ты как будто находишься в состоянии медитации. Особенно, когда ты исполняешь это в каком-то благостном месте. Вот мы делали концерт в Марии в Андреевской церкви. Мы исполняли потом концерт в Лавре, в трапезной Лавре исполняли этот же концерт, он уже совсем вот недавно. Я собираюсь спеть Ава Марию еще на пасхальных праздниках с хором Иверского монастыря. Это написанную, это совсем современная вещичка. Написал ее католикос Грузии Илья Второй. И я случайно абсолютно, ища какие-то ноты в интернете, я наткнулась на это произведение и поняла, что я очень хочу это услышать, и я очень хочу это петь. Знаете, они приходят ко мне как вот они просто идут. Музыка, которая просто вот открывает двери, она заходит к тебе. То ли через интернет, то ли через радио, то ли через телевизор, то ли просто ты где-то это услышал. Я пою около 22 Ави Марий. Это медитация, когда ты становишься, и тебе просто идет, будешь благодать, когда это все опускается к тебе, и ты даже иногда, знаете, исполняя какой-то концерт, иногда даже вот не об не Ава Мариях речь, а о, любо, о любой другой музыке, когда ты понимаешь, что ты становишься, и ты просто вот в состоянии какого-то анабиоза находишься. Когда ты поешь, иногда даже не понимаешь, как ты это делаешь. Вот оно приходит и изливается на зрителя. И слава богу, что это происходит не, знаете, вот есть у певцов такое очень неприятное, не под себя, когда ты поешь для себя, когда ты контролируешь все свои за и против внутри себя, ты фокализируешь, ты ищешь звук, ты делаешь форте, пиано, ты, ты радуешься тому, как хорошо у тебя это получается. Ты нет времени. У меня нет времени задумываться о том, как это получается. Я просто хочу, чтобы от меня это дошло до зрителя. Мы не можем не ты в чем сила жинки, сама жинки и такой я как вы? В вере. В вере в себя, в вере в, в, в хороших людей, в вере в то, что ты все можешь, потому что за тобой люди, потому что люди, которые рядом с тобой, они тебе помогают, ты с ними работаешь в тендеме, они твои единомышленники. И когда ты встречаешься с хорошими людьми, вот с такими, как вы, как мы сегодня вот повидались, и видишь вашу улыбку и те вопросы, которые вы мне задаете, как можно не быть сильной? Вы мне задаете такой вопрос, и я уже не могу быть слабой. Я уже должна быть сильной. Потому что за мной те, кто в меня верят, те, кто, кого я люблю. И я хочу все-таки, чтобы духовность и духовная составляющая нашей страны, она была наиболее сильной. Потому что я считаю, что голосом можно не просто... А голосом можно убить, голосом можно э, приласкать, голосом можно... Ну, голосом можно сделать все. А если к этому голосу прибавляется и вся сила духа человеческого, то вот получается, наверное, такие женщины, как я. На завершение нашей встречи у нас полтора миллиона жителей области, и нас дивляться не только наши глядачи по аналоговому мовленню, а уже и цифровому, это на много больше аудитории. Что бы вы сказали глядачам? Любви вам, радости, всего самого-самого лучшего, чтобы ваша вера всегда крепла, а ваше сознание понимало, во что вы верите, для того, чтобы ваш дух был еще крепче, чем ваша вера, чтобы вы знали о том, что вы все можете, и что все, что происходит с вами, это вы делаете сами для себя, и никто для вас этого не может сделать. Щиро дякую за цю розмову. На завершення нашої зустрічі скажу: не озирайтесь, не жалкуйте за тим, що залишилося позаду. Не бійтесь печалі, пізнайте її. Бо ми народжуємось у темряві, а покликані світлом. Сподіваюсь, наша розмова з Оленою Гребенюк стане кроком до відкриття Божих істин. Миру усім і благих вістей. Побачимось!